была со мной. Где ты теперь? На другой полосе. Если можно вместе все, когда увел домой. Недавно вроде бы на работе, а на охоте ты. Спорю с самим собой чудак. Ну давай дружить, как-то надо же жить. Хлеб жевать, воду пить, болеть, глотать дрожжи. Ко мне тепло ЖЖ, настроение держать на 8-м этаже. Знать бы хотя бы где ты.